Правильность монтажа потолочного плинтуса. С вами Сан Саныч, технология ремонта. Друзья, если у вас предполагается монтаж потолочного плинтуса, значит мы сначала отделываем стены. После этого мы натягиваем потолок. Если это из гипсокартона, значит собираем гипсокартоновый потолок. После этого мы монтируем сам потолочный плинтус, отмазываем его, шкурим и красим. После этого только мы приступаем к финишной отделке стен. Это либо обои, либо краска. Если краска, то укрываем потолочный плинтус и красим стену. Все просто и по технологии. А у нас все про хороший ремонт.